Здравствуй, мой дорогой друг, рад приветствовать тебя на канале Гримера. И сегодня мы с тобой продолжаем, собственно, путешествие в чудесные вот эти вот петли Loop Hero. В Loop Hero продолжаем делать луп, собственно. А в прошлой серии мы с тобой тут понастроили приколов всяких. Вот это вот, что-то из этого. Подожди. Построили мы разведцентр. Где он? Вот он разведцентр. Вот его, собственно, мы построили. Открыли мы энциклопедию. Открыли мы возможность дальнейшего строительства всяких штук типа библиотеки, леса и речки. Построили лес, собственно, открыли доступ к лесорубу военному лагерю. И остается нам тут с тобой построить библиотеку и речку. Всего-то. И дальше только усиливать наш лагерь во все поля. Когда мы построим все, нужно будет просто очень грамотно все это дело дальше спроектировать наш дальнейший лагерь. Да, в комментариях мне один человечек написал, что нужно с умом это делать. Вот я думаю, что мы с тобой с умом начнем это дело все проектировать. Если с умом не получилось вот у нас сейчас, то с умом будет что-то дальнейшее. Да, и на крайняк там ачивка была. Ачивка была построить что-то. Чтобы что-то построить, можно что-то снести. Вот сможем, если что, снести. Снести мы, если что, сможем. Ну еще, как бы, собственно, усиливать, прокачивать все эти, собственно, штучки тоже можем. Тоже мы с тобою можем. Да, я что думаю? Мы в прошлой серии почти одолели, собственно, второго босса. Собственно, почти мы прошли вторую главу. И вот что я думаю. Давай мы с тобой соберем какую-нибудь пусиплеерную колоду. Да, для этого мы с тобой избавляемся от руин вот в этом слоте. Избавляемся, наверное, от рощи. Нет, мы не избавляемся от рощи. Мы ставим кладбище. У нас с тобой там есть приколы. Давай посмотрим. Давай пересмотрим наше снабжение. Снабжение, да. У нас тут урон по вампирам дополнительный есть, да. И урон дополнительный по нежити. Да. Смотри. Тогда нам с тобой нужно все лишнее брать. Там еще с вот этими вот крысоволками тоже приколы. Поэтому мы рощу оставляем, потому что у нас есть предмет против рощи, против крысоволков, собственно. Мы с тобой оставляем кладбище, потому что у нас скелеты, а скелеты это нежить. Мы с тобой оставляем особняк вампиров здесь, потому что это, опять же, собственно, способ противостоять, да, те, кому мы можем качественно противостоять. Да, можем, конечно, убрать его, в принципе-то можем и убрать. И сделать, знаешь что, поставить какие-нибудь, допустим, хронокристаллы. Зачем, спросишь ты меня, зачем? Чтобы меньше по лицу получать. Вот зачем. А там поставить дорожный фонарик, чтобы все было хорошо. Да, опять же. Это мы можем. Также мы можем выбросить из нашего пула что-то вот из этого. И также мы можем выбросить что-то вот из этого. Я предлагаю избавиться от казны. Почему? Ты вот спросишь, почему? Потому что она нам тут и не нужна. Потому что она будет генерировать нам лишние неприятности. Ее мы убираем. Мы также избавляемся от забвения, чтобы лишние карты не получать. Оставим храм молнии, чтобы у нас были лишние приколы, рандомные, но урон был. Это мы оставим. Я думаю, мы с тобой сейчас переходим в снабжение. Вот это мы убираем. Сюда мы ставим сыр.
Сюда мы ставим просто сыр, кирка, щебенку за проход через клетку костра. Думаю, что возьмем с тобой кирку и уберем вампиров из колоды. Убираем просто так вампиров из колоды. Добавим сюда хронокристалл, либо поле битвы. Враги на клетках вокруг могут стать призраками. Ну, просто как-нибудь более грамотно, может, распределим, чтобы у нас были источники получения наших этих, собственно, дополнительных предметов. Мы избавились от казны, но оставим вот эту штуку. Золотая карта. Вот тут какие-то, собственно, золотые карты появились. Тоже зачем они нам нужны, непонятно, но они не идут в учет вот сюда. Зачем, они тоже не очень понятно. Но давай мы с тобой так подумаем. Давай мы с тобой подумаем. А может быть, они нам с тобой вот сейчас вот и понадобятся, да? Последняя постель представительницы древнего рода. Да. В этих местах чтут смерть и ее уроки. 3 максимального здоровья за каждого врага с душой убитого героем. Убирает бонус здоровья с брони. Дает 1 воскрешение при смерти героя. Если мы пойдем проходить кем угодно, ну то некромантом, то родовой склеп нам нужен, да? Поэтому я думаю, что да, мы с тобой убираем гору отсюда, и если мы пойдем некромантом, а хочется пойти некромантом, мы убираем отсюда гору. Ему не очень-то и важно, собственно, это максимальное его, собственно, здоровье. И он броню не может носить, поэтому, как бы, ну и ладно, да. 1 воскрешение, хорошо. 3 максимального здоровья за каждого врага с душой убитого героем, ну пусть будет. Так, ну, то есть мы сможем получать отсюда здоровье, а не со скалы. Не со скал, с гор, да. Также густой лес. Густой лес. Густой лес знает, кто знает, кто или что там вводится. Заставляет вас немного нервничать. Скорость атаки героя повышается. И скорость атаки нам нужна для того, чтобы чаще призывать, собственно, скелетов. Это мы оставим. Здоровье всех существ на 5%. Лук. Вот мы оставим лук точно. А пустыню, наверное, пока мы уберем. Ну, я не смотрел еще, что она из себя представляет. Но я думаю, мы ее уберем. Тут призраки. Опять же, это андеды, да? Давай так, давай убедимся в этом. Давай зайдем вот сюда мы с тобой. Призраки — это все нежить. Даже призраки призраков и первичная материя — это все нежить. Избавившись от гор, мы избавляемся от крайне неприятных для нас уродцев. Это гоблинов. Вот хрен его знает, что тут будет. А мы можем, наверное, посмотреть, да? Можем же? А ну-ка. А ну-ка. Вот он лес. А не можем. У нас не появился еще этот вот второй лес. Мы его не строили, поэтому, собственно, мы и не знаем, что будет. Для того, чтобы узнать, нам нужна библиотека, и туда мы будем использовать эти книги памяти. Ну, и вот так вот, я думаю, мы с тобой сейчас пойдем. Мы с тобой просто берем, выбираем некроманта, 2 главу, и идем. Идем туда, не знаю куда, затем не знаю зачем. Так, родовой склеп нам прям сходу дается. Да, за каждого врага с душой убитого героем. Убирает бонус здоровья с брони, дает 1 воскрешение. Так, давай в центре вхерачим склеп вот так вот, потому что мы... наверное, стоило его сюда вот поставить, вокруг него можно было бы 2 луга поставить. Ну, уже-то, собственно, и ладно. Гримуар нам выпал сходу, прям вот так вот мы его и надеваем. Лечение есть, магический щит, поехали. А здесь я предлагаю в первую очередь поставить вот так.
заранее строим. Так, густой лес. Кто знает, да-да-да-да-да. +1 к скорости атаки героя. Непонятно, что он нам будет с тобой давать. И будет ли он собираться в горный пик, как горы. Тоже очень такое. Очень непонятная вещь. Теперь у нас... Подожди, у нас еще могут быть рандомные приколы с леса, поэтому пока что дорожный фонарь мы с тобой оставим. Мы с тобой пока его оставим. Да, потому что мы же умные. Мы его поэтому оставим. Так, тут вокруг храма, я думаю, можем строить вот эти штуки и идти пытаться убивать, собственно, все и вся. Стоять. Качество призыва. Давай. +1. Пойдет. Уровень скелетов пойдет. Приподняли уровень скелетов. Приподняли все чуть-чуть и понемножечку. Будем верить, будем надеяться, да, как бы на то, что мы с тобой убьем босса. Сейчас будем драться на текущем этапе просто за каждую единичку всего и вся. С учетом лесов, я думаю, что вот прикол... О, чаща. Чаща. Такая густая, что даже солнечные лучи туда не проникают. Только самые быстрые выживут здесь. +2 к скорости атаки героя. У них нету никаких бонусов соседства. Заметил? Поэтому, наверное, стоит все это дело располагать вот так вот в шахматном порядке. Почему? Спросишь ты меня. Почему? Зачем? Что за прикол с шахматным порядком? А я тебе отвечу. Если у них нету никаких бонусов за соседство, то как-нибудь вот так вот может построить, да? При отсутствии бонусов соседства, наверное, ну, как бы проще ставить их вот так. Мы этого не знаем, но пока что я и не хочу этого знать. Можно строить тут луга цветочные и сразу их левелапать. Получать максимум бонусов. Больше скорости атаки, быстрее призываем скелетов. Наверное. Либо скелеты быстрее бьют, но мне кажется, что по ощущениям мы как будто прям быстрее призываем скелетов. А это очень и очень приятно для нас чаще. Что это? Что это? Стоп. Чё, хуля она красная? Обугленный лес. Пораженный молнией. Сгоревшие дотла деревья. Ля. Больше чистого урона. Блин, ну прикольно, неожиданно и очень прикольно. Но я, наверное, больше хочу этот. Ну, как бы больше хочу получать приколов от скорости атаки нашей с вами. В таком случае можно очень круто комбинировать леса с этим на плуте и получать много чистого урона, за счет чего собираться просто в какой-то дикий шанс крита и крит урон и потом делать бра. Но это уже совсем другая история, об этом мы подумаем как-нибудь потом. Так, а если я обычный лес сюда, он тоже обугленным, да, становится? Окей. Чистый урон у нас сейчас там типа единичка. Я не знаю, сильно ли он будет там как-то сказываться на чем-либо вообще. Ну, пока нет, пока не будем. Пока меня устраивает то, что уровень скелетов высокий. Я так понимаю, что от уровня скелетов зависит их урон. Вот, чистый урон, возможно, мне вообще ничего не дает. Давай просто проверять. Ну так вот, примерно на глазок. По ощущениям, его скорость атаки, собственно, и зависит от скорость призыва скелетов. Ну давай вот строить что-то подобное.
Как бы, чем больше, тем лучше и интереснее. Здесь все по 14%, такое себе. Пускай чаще. Так, вот это чаще, да? Вот это чаще, вот это лес. Чаще дает +2. Чаще не будем сжигать. А вот она, сука, деревня. Результат попыток леса понять людскую цивилизацию. Раз в 2 дня выращивает деревянного воина. Возникает при постройке 10 лицов чаще. Ну, тут как бы да. Тут как и с горами, со скалами. Надеюсь, это не... Они не такие же мерзопакостные, как гоблины. Вот искренне верю в это, по крайней мере. Так, кладбище. Ну, пусть будет кладбище здесь. А, наверное, ну, уже ладно. Уже построил, уже построил. Давай сюда поставим. Ну, хоть что-то. Хоть что-то будем получать с этого всего. Леса увеличиваем просто бешено нашу скорость атаки. За счет лесов призываем миллионы скелетов. И кайфуем. Просто кайфуем от того, что мы делаем. Так, уровень скелетов еще выше гигантского какого-то уровня ожерелья. Прекрасно. Ну, пока что, на самом деле, выглядит как вот, ну, такая вот, начало заявочки на победу. Не уверен, что этот чистый урон мне вообще, в принципе, нужен. Поэтому буду стараться как-то миновать вот эти все приколы. Луга. Да, буду стараться миновать вот эти все приколы с выжиганием лесов. Храма молнии. Вот, к слову, гораздо больше эта игра мне нравится, нежели Vampire Survivors. Но та в раннем доступе как бы понятно, что она может отличаться от итогового, да, того, что получится. Но предлагаю вот тут вот потушить их, короче, сразу. Я не знаю, что оно из себя будет представлять. Давай вот только поставим. А от Vampire Survivors, собственно, чем отличается? Обилием вариативности. Может быть, там тоже это со временем появится. Тут даже несмотря на то, что как бы по сути основа игры автобатлер, да, она какая-то более динамичная, что ли, чем Vampire Survivors. Ну, будем наблюдать тоже за ней, как бы, да. Там, я думаю, что, возможно, он уже вышел, а может быть, еще и нет. Но, если уже вышел ролик, то там, как бы, неожиданно для меня случилась вещь с нахождением приятных таких вот мелочей в виде секретных героев 2. Скорее всего, ты это уже посмотрел. Поэтому, если оно тебе понравилось, ты считаешь, что это было классно, ага. Ты кто такой? Чего ты тут шляешься? Так, это он у меня спрашивает, да? Я, подойди поближе, негодяй, только попробуй. Лес не тебя ищет, лесу не ты нужен. Только попробуй меня тронуть, тут же на щепки разлетишься. Но от тебя ветки на ветке не останется, как только я до тебя дотянусь. Мне это надоело. Вот я согласен полностью. Целиком полностью согласен, надоело. Чё он вот это вот тут бычит, тут что-то бычит. А что они умеют? Это искусственная жизнь, да. Доппельгангер. Шанс 100% на контратаку. Сука. Направленный урон по существу приведет к получению 16 единиц ответного урона. Ну окей. Как бы с одной стороны мало приятно, с другой стороны я же их не сам бью. Типа окей. Теперь меня атакует кусок полена и даже считает, что я этого заслужил. Так недолго и усомниться, что я правильно решил спасти мир. Ну, с другой стороны, учитывая наше текущее амплуа, что мы некроманты, я бы тоже как бы на месте леса выебывался у нас. Да? Типа, а чё это падла некроманская тут, собственно, делает? Леса. Ля, посмотри, вообще красотища какая тут. Строится, намечается.
Можно попробовать сделать гигалес. Давай вот тут сделать, попробуем гигалес, посмотрим, что из этого выйдет. Может, что-то прикольное выйдет. В таком случае мы строим луга здесь, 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 да, а вот тут пытаемся построить гигалес. Может, он нам даст какой-то бешеный просто бонус к этому. Качество призыва. Ну, по-моему, тех ребят мы могли призывать типа и на 25% больших, которые танчат. Ну, давай попробуем вот как бы и здесь можем, да? Можем, почему нет? Давай попробуем построить гигалес. И смотреть будем, что из этого выходит. Так, ну это пока тут вот сюда, туда, куда-нибудь, да. Ставим, строим, и мы молодцы. На текущий момент прям хорошо двигаемся, на самом деле. Кладбище. Давай тут построим кладбище. Чащу. Дорожный маяк. Ну, дорожный маяк. Будем ограничивать число неприятелей. Опа. Так. Плюс 0,25 или плюс 1. Давай вот так вот возьмем по дефолту плюс 1. Ну, типа, и больше не будем вообще даже краешком глаза смотреть на вещи, которые дают плюс 1, потому что у нас так уже 3 и так уже нормально. Хотя 4, наверное, гораздо лучше. Учитывая то, что мы сейчас топим какие-то безумные цифры этой атаки. Вот, кстати, хорошее место для фонаря придорожного неожиданно образовалось. Неожиданно, очень неожиданно. Для кого? Правильно, для меня. Уровень скелетов. И реген в секунду. Мы не то чтобы сильно получаем. И не то чтобы... ну мы отстаем, кстати, по уровню скелетов, я бы сказал. Давай возьмем. Посмотрим, что будет. Да, просто будем наблюдать, смотреть, что будет. Все храмы молний следующие, последующие. Ничего, гигалес не построился. Окей. Ну, типа, тогда и ладно. Да. Эксперимент, собственно, был неплохой. Может, наверное, стоило, типа, строить это все дело из чащ. Из чаще, но как бы сколько мы уже скорость атаки 32%, кстати, неплохо, я считаю. По-моему, ну вот по ощущениям, мы прям гораздо чаще, чем в прошлом нашем заходе, да, призываем скелетов. О, кстати, фонарь. Вот я нашел тут идеальное место. Само идеальное место образовалось для фонаря. Для фонарей. Давай вот так вот ставить это дело. Давай вот куда-нибудь сюда поставим мы поле битвы, наверное, да? Вот сюда вот это дело. И куда-нибудь, может быть... А где у нас... вот. Вот сюда вот поставим наше кладбище. Что, кстати, 2 храма грозы. Ну, следующие все будут строиться так, чтобы по максимуму бить вот по боссу в итоге. И я думаю, что эти штуки могут и зеркала ее рушить. По ощущениям. Это не прям вот так вот точно, не 100% рушат ее зеркала, но по ощущениям они могут. Качество призыва, кстати. Кстати, скорость атаки еще 12%. Хочу ли я этого? Наверное, нет. Наверное, мне нахер не сдалось. Ладно. Так, ну вот тут у нас вокруг деревни получается такой очень прикольное местечко. Сюда можно поставить будет еще 2 леса, чтобы в будущем, чтобы... Как бы вот чистый урон этот, я не очень сильно его пока осознаю.
Поэтому, ну, как бы... Пока я его не понимаю, зачем он мне вообще нужен и нужен ли в принципе, мы не будем к нему стремиться. Вот и все. Угу. Это получается больше, да? 18, 19... А, ну то же самое получается. Получается, да, то же самое. А зачем? Не вижу смысла. Давай вот сюда вот чащу, вот сюда вот лес. Красиво, красиво. 35% скорости атаки. Ну слушай, уже прям хорошо. Может еще 12 накатить? Вот вместо... Вот это кольцо дает нам, да? 0,81 и 1,8. Да, давай вместо него накатим. Еще 47% скорости атаки. Что прям максимальная скорость. Там вот это вот все у нас было с тобой. Еще одна деревня где-то заспавнилась. Я услышал, но не увидел. Почему я не заметил этого? Я считаю, что это прям хорошо. Ля, ну прям вот. Прям, по-моему, заполняется в миллион раз быстрее, чем было до этого. До этого. Ну, давай вот сюда ставить. Где она заспавнилась, эта деревня? В смысле ее нету? В смысле их только две? А что это был за звук? А что это был за звук? Мне же не показалось. Там был вот явный звук, как будто бы появилось вот это вот самое. Ай! Ну, 1%, конечно, казалось бы, но все равно неприятно. Все равно очень даже неприятно. Они атакуют, смотри. Или это меня молния ударила? Просто очень непонятно. У меня такое ощущение сначала сложилось, будто бы они не атакуют. А теперь непонятно. Как бы вот в моем внутреннем мани-мирке они не должны меня атаковать, просто потому что они и так контратакуют и отражают там типа какие-то бешеные числа урона. Хочу вот сюда поставить, чтобы была целостная картина, собственно, леса и вот этого вот всего. Было бы забавно, если бы этот пожар, да, вот эти обгоревшие леса могли, собственно, увеличиваться в объеме. Наверное, вот и она. Ну и она вообще так прекрасно заспавнилась. Я бы вот сюда вот поставил еще один фонарь. Если он упадет, конечно. Хочется какую-нибудь гримуар с эффектом. Все же хочется. Все же очень хочется. Кстати, может быть, стоило взять сюда хронокристалл, допустим. Ты спросишь меня, зачем? А я скажу. Зачем тут мне собственно, кристалл. Чтобы делать очень интересные моментики, да, производить. Он же еще повышает скорость атаки. Еще 4%. Вот сюда. А вот сюда и ставим, собственно. Да, 58. Мне просто кажется, что это самый верный ход. Идти здесь в скорость атаки. Прям вот вернее у нас не получится. Это прям стратегия на победку. Стратегия победителей. Собираться прям в миллион скорости атаки. Ну просто, вот посмотри, по ощущениям мы прям сейчас очень легко идем. Ага. Не, ну вот мы, собственно, в босса будем целиться здесь нашими этими молниями. Сейчас все молнии, которые будут выпадать, мы будем целиться в босса.
ты спросишь меня, зачем? Я тебе отвечу. Потому что... А что если эти молнии могут бить в зеркала, вот эти вот ее сраные, да? И пробивать их? Если это так, то это очень хороший бонус к, да, собственно, в бою против нее. Охо-хо! А вот, ну, 10% уклонения. Ну, тоже как бы приятно, я считаю. Я считаю, тоже как бы приятненько. Так. Что у нас тут? 26%. А не хочется терять. С другой стороны, щит в 2 раза больше, да, можно взять. Очень радует, знаешь, что меня? То, что хотя бы луга ничего не призывают лишнего. Ой-ой-ой! Что это такое? Старый портрет. Едва взглянув на этот портрет, любой придет к мысли, что изображение кого-то напоминает. Но кого, никто до сих пор и не вспомнил. Холст, масло, год и автор неизвестен. Урон по боссу выше на 4%. Сука. Вот почему он мне выпал в тот ран, когда я запланировал, что, возможно, мы с тобой бьем босса, да? Вот он, собственно, левелап. 25 призвать максимум скелетов, призвал сразу 2 при вызове последнего. За смерть своего скелета лечит. Ой-ой-ой, 3 умножить на круг. Ну, то есть, как бы на 21, да, по сути. Наверное, кругу к 8, может быть, мы соберем босса, и это будет типа на 24. Послушай, это прям кошерная такая тема, по-моему. Но я не говорю, что это прям сейчас вот мы нашли, так сказать, бить всего и вся. Вот сюда мы ставим его. 112% скорости. Не ожидали, сука. Узнали, согласны, так сказать. Да. Скорость вот этого вот его призыва скелетов напрямую. Он и сам может атаковать. Ты видал? Ты видал, что он творит? Он может и сам атаковать. 115% скорости уже. По-моему, мы пришли к тому, что так, скорость атаки и уклонение, ну, по-моему, не то, чтобы нам прям очень нужно это уклонение. Оно у нас вообще есть? У нас его нету. 11% нас и не спасут, 8% как бы приятно, но нет. Вот 60 щита тоже как бы звучит на бумаге очень прикольно. По факту, да хрен его знает, как оно будет работать. Поэтому, может быть, мы не будем угорать в эту тему. Этой вот херней заниматься, да? Я думаю, не будем. Потому что вот этот показатель, собственно, показатель, собственно, качества призыва тоже нужно бы поддерживать. Очень мне так кажется. Скорость атаки 4% потерять критично ли? Ну а ради чего? Ради 1% качества призыва тоже, по-моему, ну такое. Тоже, по-моему, ну прям совсем ну такое. Как бы звучит даже немного бессмысленно. Ну, типа, ради 0,6 и 2% переобувать кольцо, по-моему, тоже такое. По-моему, тоже такое себе. Так, тут мы... Сука. Ну, ладно. Ну, будет чуть больше чистого урона, да, получается. Получается, будет чуть больше чистого урона. Куда же деваться? А могло быть чуть больше скорости атаки. 20% скорости атаки терять вообще не хочу. Уровень скелетов не вырастет, но будет... Ну, уменьшится еще и уровень скелетов, вернее. Но будет 16% уклонения. Не то.
Это не то, к чему мы стремимся. Здесь, блин, вот это, конечно, выглядит прям смачно. Смачненько. Уклонение. Давай вот это, я думаю, мы куда-нибудь вот сюда вот типа перетащим, чтобы она там не сгорала лишний раз. А вот это вот сейчас застроим полосочку лугами. И будем кайфовать. Что, ну ресурсов прямо интересных всяких очень много нападало. Я прямо таки рад. Жалко, конечно, что вот эта медалька на меня не надета сейчас конкретно, да, вот. Ага. Реген секунд. Блин, ну 25% качества призыва. Опять уже терять, типа, не вижу смысла прям вообще. Как бы попытаться переспамить, по-моему, ну, такая себе тактика, потому что ребятки с этими... 8 круг, да, мы пойдем на 8 круг. После, я так понимаю, после 8 круга мы пойдем на босса. Угу. Нет. Плохо. Давай вот сюда вот поставим эту штуку. Поле битвы тоже куда-нибудь сюда вот влепим. Это, по-моему, да, это кровавая чаща или кровавый лес, что-то такое там. Какая-то такая приколюха. Она у нас отвечает за добивание врагов на 15%. Можем сжечь... Нет. Нет, просто нет. Я не хочу сжигать такое количество лесов. Ну, это потеря 6% скорости атаки. Типа, возможно, я тут вообще прям что-то слишком жестко угораю по процентам, да. Но... А вот теперь вопрос. Качество призыва плюс 27. То есть оно будет типа 70... Ну, потеряем дальше. Давай! Нам вроде хватает скорости атаки. Вроде бы, да? Но хочется, чтобы меньше вот этих микроскелетов призывалось и больше всяких прикольных ребят. Что тут? Ну такое. Тут у нас такое тоже как бы, да, полурублевое. Ну вот, кстати, мы можем немножко скомпенсировать, но зачем? Все равно призываются обычные скелеты порой. Так сказать, никто от этого не застрахован. Для меня важно, чтобы чаще призывались вон те вот ребятки. Вон те вон ребятушки. Раз, два. Лечимся. Да, смотри, на следующем полка для антиквариата. А ну-ка. Застекленные дверцы позволяют разглядывать содержимое и вместе с тем уберечь его от лишней пыли, влаги. Да. Неважное состояние этого предмета интерьера не предполагает частого использования. Плюс 1 к максимуму здоровья за каждый целый ресурс, полученный в текущей экспедиции. Кстати, а сколько мы? Максимальное здоровье 171. Мы получили с родового склепа 171 здоровья, между прочим. А поле в начале каждого круга создает сундук, поэтому, ну, как бы уже нам оно не сыграет прям вот сейчас что-то какой-то лютой роли в этом деле. Вот это мы переоденем. А вот здесь качество призыва. Ну, блин, ну вообще, ну, да, ну можно мне хотя бы подобное. Хотя бы подобную. Вес подобную хотя бы подогнать, чтобы было прикольно.
Так, хотелось бы... Прям вот на самом деле, к слову-то, ощущаются вот эти вот там процентики. Казалось бы, да, там, что там, пара процентов скорости атаки, а они прям ощущаются. И я прям вижу, что мы замедлились. Ну, 20%, ладно, как-то тоже. Довольно много, 23 даже. Но прям видно, что гораздо медленнее призываются все. Так, давай вот это поставим сюда, потому что это последний круг, на который мы идем. И мы на этом круге там все бить босса, собственно, да? Поэтому мы эту штуку ставим сразу сюда, чтобы... Чтобы что? Чтобы правильно, чтобы не разбазаривать, собственно, наше здоровье, а просто получить ресурсы. Как бы вот без потери здоровья, просто ресурсов наполучать, напризывать вот этих вот приколистов наших и кайфовать. Так, дорожный фонарь. Где бы мне хотелось сейчас уменьшить количество приколов? Наверное, здесь. Лес. Можем тут просто до конца вот так вот лесом все заставить. Не, вот сюда поставим лес, чтобы помнить о том, что вот туда вниз нам нужны луга. И не дай бог не поставиться в этот храм. Ага, ну такое. 79% качества призыва. В принципе, довольно редко призываются обычные скелеты, кстати. И это меня прям очень сильно радует. Уровень скелетов у нас сейчас низковат, как по мне. Для 8-го круга у них типа почти 6-й. Наверное, вот по этому показателю мы прям хорошечно так проседаем. Нужно бы его повысить было бы. Но, как бы, куда же деваться-то, да? Так, ну давай вот тут. Все, вот она и появилась, собственно, она. Здесь мы ставим, собираем рез. Сюда мы срочно ставим эту штуку, чтобы не терять здоровье в принципе. Хочу на нее выйти с 5 склянками. Выйти к ней с 5 склянками и показать ей, кто здесь, собственно, батя. Ну, для меня это как бы будет шаг вперед, если я покажу ей, кто тут отец. Ага. Вот я бы сейчас очень прям сильно кайфанул. Так, слушай, ну, в принципе, вот сюда вот еще можно поставить. Сюда или сюда, без разницы, да? Я бы очень сильно сейчас кайфанул, если бы мне дали вот это вот какого-нибудь 11 уровня. И, допустим, вот это вот такое же точно, но не с уровнем. Можно, разве что там защиту изменить на уровень этих. Тогда, я думаю, мы бы ее прям опрокинули кверху пузом. Она бы у нас бы полежала, эта девочка. А то она очень кучеряво с нами базарила. И я считаю, что за такое надо бы ее, собственно, наказать. А вот они, собственно, и призраки. Ну, у нас повышенный урон по призракам, поэтому как бы призрак, уходи. Здесь, давай вот это сюда, давай вот тут вот мы будем застраиваться пока что вот так вот. Леса, и чаще и леса. Ну, типа забей. Давай вот сюда построим. Ай-яй-яй. Но я думаю, не успеет там никто появиться до момента, пока мы туда дойдем. Как бы без лишних уродцев обойдемся. Сюда у нас ничего не пересекает, он выжженным тут не будет. Луга ставим. 109. Постепенно возвращаем, кстати, наши 120%. Было бы очень хорошо. Было бы очень хорошо, прям вот. Прям еще и уровень уровень наших скелетов поднять. Так, слышь, ты что ты делаешь, падла? Ты зачем меня бьешь, сука? 4. Все мне сломал, подлюка. Видел? Заспавнилась куча воинов, ни одного вот этого вот паренька.
Так, давай уменьшать себе количество проблем, я думаю. Блять, сундук убрал. Ну, конечно. Ну, конечно, больше же нечего убрать. Так, я думаю, что мы с тобой... смотри, что делаем. Вдруг нам выпадет еще один молний алтарь. Мы его сюда поставим. Также, собственно, сюда мы его и поставим. Этот алтарь молнии. Нам бы уровень апнуть к моменту, пока мы с ней, вот, ну, к моменту встречи с ней, прокачать бы уровень. Вот это вот было бы прям отлично. Это было бы прям не просто отлично, это было бы прям великолепно, я бы сказал. Так, что у нас вот это вот-вот? Ну вот типа, чё, я отдам 4% призыва ради 2%, блин, этого? Зачем? Какой смысл? Так, луга, да, вот. О, стоп. При получении игроком направленного урона у каждого скелета есть 15% шанс мгновенно атаковать противников. Давай. Просто давай возьмем, просто да. Ну, если бы у нас была неполная можно было бы, конечно, забвением очень хорошо полечиться, но мы не будем. Так, мы подняли уровень, и это прям прекрасно, хорошо. Очень сильно не хватает уровня мобам. Моим скелетам уровня прям критически не хватает. Очень быстро они отлетают. Это прям очень плохо. Прям максимально плохо, я бы сказал. Так, что мы делаем дальше? Да, здесь вот так вот строить продолжаем лес. Вот так вот. Тут я бы, наверное, даже вот переодел эту штуку на самом деле. Да. Очень маленький уровень скелетов. 8 круг. 8 круг, а у нас уровень скелетов прям ультра маленький. Что тут у нас? Вот, стоп. Так, 2 защиты. 4. Сука. 8 уровень. Качество призыва на 1 повысил мне. Точно такое же кольцо. Качество призыва улучшилось на 1. Чё вообще за бред, блин? Так, ну, смотрим. Вот тут сейчас главное нужно будет вовремя запаузить. Просто будем паузить после каждого боя, я так думаю. И все. Максимум скелетов +1. А тут у нас, да, снизится до 27%, зато их будет 4. С одной стороны. Неплохо, да? Ну, я же говорил, кстати, что на 8 кругу мы это, собственно, все дело провернем. Яванга просто. Просто Яванга. Ну, не знаю. Хочу ли я 4 скелетов, когда выйду на нее, но с гораздо более худшим всем остальным. Давай вот тормозить. Ага. Да. Вот типа +1 скелет. Так ли это будет для меня, такую ли роль это для меня сыграет? Что вот прям как бы 1, 2, луг, 3, луг. Вот мы выходим к ней. К ней мы выходим. Тут у нас, смотри, какой тут у нас 5, да, получается 27. 5, 27.
Ну, мы прям по 5,77, да? Прям хорошо, наверное, подрастим. Он у нас будет хотя бы 7 с одной стороны. С другой стороны будет худшее качество призыва. Будут, ну, мне критичны, наверное, все же качество призыва. Потому что... Не, стой, остаться. Ну, пошли. Просто идем, просто идем. Да, можешь, пожалуйста, перестать. Отказываюсь. К оружию. Да, пошли. Вот, собственно, с первого раза мы тебя не победили. Так, может, сейчас со второго мы тебя поимеем. Слушай. Ну, вот уже даже сейчас выглядит чуть лучше, чем выглядело в прошлый раз на самом-то деле. А нет, мы получили по лицу что-то как-то очень больно. Причем непонятно от кого, за что и почему я получаю по лицу. Я лечу за гибель каждого скелета по 24, хотя, наверное, по 27. Лечу за каждого скелета, получается, по 27. Если перестанет пролетать в меня вот так вот прям жестко, как пролетает сейчас, он бьет АОИ атакой, да? Вот этот черт, который появляется, ангел, он бьет по всем. Блин, мне, наверное... ну, хотел сказать, что, наверное, стоит поменять, но у нас с тобой не получилось этого сделать, поэтому, ну, как бы и ладно. Стоп! Переродиться! Родовой склеп мы зачем брали? Слушай! Девочка! Приплыла ты нахуй, блядь. Она же приплыла, ну пожалуйста, приплыви. Все, приплыла. Как же больно. Каждый раз как первый, никак не Звучит, блядь, пошло. Да, умирать неприятно. И это то, что весь мир испытывает сейчас. Согласись, не слишком приятная участь. Теперь-то ты... погоди, что значит каждый раз? Это не впервые. Снова и снова вера во Всевышнего возвращает меня ради великой миссии. Неси его слово, проповедь, смирение, покорись, принятие его, спасение. И всякий раз безуспешно. Вместо переговоров лишь безжизненные тела еретиков. Или мое безжизненное тело. Так почему ты сама не видишь, какой естественной частью этого мира является тяга к выживанию? Не знаю где и когда, но ты ошиблась в мотивах Всевышнего. Ошиблась? Я? Такое невозможно. Я верю в это, я и есть вера. Мне не нужно ничего знать или проверять. А ты? Чего вообще добиваешься? Ничто не будет как раньше, даже близко. Ну и хрен с тобой. Я тебя убил. Все. Извини, но ты тут как бы это... Не знаю, а вдруг будет? Можно же попробовать. Глупец, вот ты кто. Мы еще встретимся. Дай мне только отдохнуть. На том свете отдохнешь. Кажется, она испустила дух. Слабо верится, что это бездыханное тело вернется к жизни, но даже если и так, я похороню ее как подобает. Получается, да, стеклянная королева. Выберите награду, получается. Да, что тут? Герой получает 8 умножить на круг опыта каждый раз, когда заполняет клетку на карте. Опытный зодчий. При смерти врага герой получает защитный витраж, способный заблокировать удар с шансом 20%. Максимум 3 штуки. Ну это вот как у нее вот эти зеркала блядские. Ну их прикольно, конечно, но как бы хрен его знает. При ударе герой может выпустить кровавую молнию с таинственным шансом. Непонятно. Так, ну смотри, давай рассуждать так. Вот если мы умножаем 9 на 8, это типа 72 каждый раз, когда заполняю клетку на карте. Типа в
теории мы можем очень хорошо с этого вот тут вот приколов получить. Не хочу я дальше оставаться. Собственно, мы с тобой отступаем в лагерь. Мы победили эту трень. С возвращением. Это у тебя кусок стекла торчит из плеча? Что? Ох, я даже не заметил. И дело даже не в низком болевом пороге. Честно говоря, я немного шокирован. Встретил сумасшедшую проповедницу, кругом витражи, нимбы, силуэты ангелов. Пресвятая вакханалия, одним словом. Да, угадаю, мы все грешны и своим существованием навлекли на себя гнев Божий и апокалипсис. Только в смерти найдем искупление. Не совсем, не совсем. Скорее, Бог решил стереть свое творение. Так надо, потерпите. Очень такая жизненная фраза. Ну, вообще, это не лишено смысла, если подумать, кому еще под силу подобное. Справедливо. Но, по-моему, всех сестер к хуям же Лич. Нет, я мало понимаю в природе божественного, но думаю, ему было бы под силу повернуть все одномоментно. Да, мы были уже мертвы, одним словом, даже не существовали бы сейчас. Вот я тоже так думаю, к слову-то, и, ну, как бы в интроче-то Лич всех похоронил, что за приколы? Он это сделал почему-то приказу, но эта сила Лича запихнула нас всех в карманное измерение Лича, где вот эти вот все шарятся, а мы тут наводим шухеру. А даже если она права, что ж, это не повод сдаваться. Ёб твою мать! Живой из дальнего космоса. Я обосрался. Ты зачем такое делаешь? Это еще что? Ты слышал? Да, я охуел, когда увидел, даже уже обосрался. Да, и чувство ужасное, будто кто-то идет по мою душу. Ну, собственно, жопу мыть. Молодой человек, к вам идут. А давайте-ка заскочим быстренько в строительство, друг мой. Ну, просто как бы посмотреть, что у нас тут такое. И давай мы с тобой сейчас вот прям построим, что? Правильно, дозорную башню. Хочется ее построить типа... Вот, короче, вот здесь... Нет. Вот тут хочется ферму построить. Вот тут вот что-то. Поэтому мы пойдем сюда. Отличная конструкция. Крепкая, надежная, функциональная. Говорю себе, что уже который раз подряд. Даже почти начала верить в это. Мои парни неплохо натренировались видеть в этом тумане. Они поддержат тебя в сражении, если арбалетный болт достанет. Да и гражданские будут крепче спать по ночам. За их безопасность ручаюсь. Спасибо тебе, барышня. Мне, блин, знаешь, что очень сильно интересно? Если мы разберем строение, вернутся ли нам ресурсы в том же объеме? Потому что... Почему? Хочется мне, чтобы, ну вот, у меня есть ощущение такое, скребущее чувство внутри, что фермы нам будут нужны в большем количестве, чем вот одна. И их бы хотелось бы строить что-то типа вот в этой, получается, да, вот тут мы ставим что-то, вот в эту клетку ферму, и она делает максимум просто value. Дальше, то есть как бы через раз, да, вот это вот занимается вот здесь, то есть вот в эту клетку ферму. Ну то есть, ну и вообще вот тут вот тоже хотелось бы ферму на самом деле вместо крипты иметь. Ага. Но давай на примере землянки посмотрим вообще, что оно. При разборе у вас останутся следующие ресурсы: 2, 2, 2, 2, да? Сколько она стоит в строительстве? Строить. Где она? Землянка, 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 землянка. 4, 4, 4, 4, сука. Ну, короче, половину ресурсов мы теряем, да? Звучит как бы неприятно. Лесоруб. Кстати, вот хочется накопить на лесоруба и посмотреть, что он будет делать и нужны ли нам вообще эти леса.
А, наверное, ведь нужны. Да, мастеровитый и угрюмый лесоруб предпочитает компанию деревьев своего топора. По возвращению из экспедиции дает 1 стабильный хворост за каждую пройденный полностью круг, но не большее количество леса вокруг домика лесоруба. Открывает доступ к созданию предметов интерьера, если построен пункт снабжения. Вон нахуя он нужен. Ага. Силу героя на 4, карту заставы. Ёб твою мать. Слушай, ну как бы очень много прикольного нас ждет впереди. Давай мы с тобой, собственно, глянем, что у нас тут. А тут у нас какой-то мужик в шляпе нас будет ожидать. Глава 3. Враги имеют 2-3 свойства. Сила врагов плюс 5%. Рост силы врагов плюс 4% за круг. Ля, подожди, а тут они на 3, на 2. Окей. Ресурсов больше на 80%. На 40. Ага. Каждого целого ресурса не более 30, 20, 10. А, это от главы зависит, окей. Ого! Новые карты у нас не открывались, ну как бы и ладно. Билд мы построили, колоды, кстати, неплохой. К слову-то, вот эти вот приколы. Опытный зодчий. Что за экспедиция увеличена 50%. Давай мы вот от этого выбросим. Выбросим вот это вот из головы штучку. А вот эти вот оставим, потому что воскрешение очень хорошо работает в босс-файтах. Да. Кстати, и вот по поводу вот этого лично 1 за каждого убитого врага. Ну вот непонятно, собственно, хорошо это или плохо. Давай уберем 1 за каждый целый ресурс, полученный в текущей экспедиции. Давай мы точно поставим вот это вот. И это у нас будет что-то вроде билда под наш, собственно, битвы с боссом. Да? А вот здесь мы с тобой соберем за каждый ресурс, полученный в текущей экспедиции. Окей. Дополнительную щебенку. Окей. Ага. Паёк из крысоволка. Увеличиваем также урон по нежити. Здоровье. Лечимся. Да. Просто чтобы добавить в билд вампиров, в сборку вампиров. И кайфовать. Просто, ну, чтобы вот как бы это для фарма. Сборочка для фарма, назовем ее так. Просто чтобы больше фармить, а вот это вот чтобы, ну вот, наверняка дать пизды окаянным под нашу текущую сборку очень хорошо подходит. Вот, а на этом сегодня я с тобой, собственно, прощаюсь, друг мой. Увидимся мы с тобой, значит, в следующих сериях. А ты пока что можешь пойти под видео, поставить лайк, написать комментарий, что думаешь еще по поводу этого всего. Кто он, этот он, бог он или не бог. И вот это вот, да, вот все с тобой мы обсудим. Собственно, как тебе игра, тоже напиши, ведь игра-то, по-моему, прекрасная. В своем жанре, по крайней мере, довольно-таки великолепный представитель. Вот. Увидимся в следующих сериях.